Ассаламу алейкум, уважаемые телезрители. Вы смотрите передачу «Будем знакомы». Посмотрев однажды на нашем канале, как ребята задают вопросы одному из приглашенных сюда на лекцию под купол, я подумал, почему бы не реабилитировать проект, который был у нас на радио Ватан. Подобная же передача. Передача с теми, о ком нам было бы интересно узнать, с теми, кому есть чем поделиться и у кого есть те знания, которые можно подчерпнуть. Сегодняшний первый наш гость сегодня, в студии, с которым мы хотели бы познакомиться, это человек, можно сказать, легенда. Султанмагомедов Салман Насибович, кандидат физико-математических наук, доцент. Я думаю, у нас будет, что у него сегодня спросить, и ему наверняка есть чем поделиться и со мной, и со студентами, и с нашими телезрителями. Встречаем. Мухаммад Вакиль. Присаживайтесь. Итак, Мухаммад Вакиль, вам удобно? Ну так. Комфортно? Насчет комфорта не знаю. Начнем диалог. Я вас представил как человека-легенду. Почему Салмана Насибовича называют вакилем? Пожалуйста, вот этот момент прокомментируйте. Пока зал разогреется, подумайте, что у вас спросить. Алхамдулиллах, раббил аламин, вассалату вассаламу аля сайидина Мухаммадин, ва аля алихи ва асхаби аджмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракат. Ну, у нас и в народе, и по исламу, если после того, как дали ребенку имя, если ребенок болеет долго, считают, что имя не подошло. И так был один очень известный человек, Валиюллах, можно сказать, Эльдар из Алмаха, и он предложил поменять мое имя, когда я долго болел в детстве, и предложил назвать меня Мухаммад Вакилем. А поскольку родители были неграмотные вот, имени области светских вот, вопросов, и они, вот это без изменений осталось в документах, когда после окончания школы, когда я получил уже этот аттестат, и когда получил паспорт, все это оказалось как Салман на бумагах. В то время менять имя это было, значит, документацию менять было сложно, и так оно осталось. Вакиль значит уполномоченный. Почему именно это слово? Мухаммад Вакиль. Мухаммад Вакиль. Вакиль. Да. Насколько я знаю, вакилем сделал человека, сделал. Да. Но Мухаммад уполномоченный. Хотелось бы быть, чтобы я был действительно достоин этого имени, потому что это ответственность очень возлагает на человека. Мухаммад Вакиль. Значит, если можно так сказать, что сделанный вакилем самим Мухаммадом фактически получается. Хорошо, машаллах. Вот сейчас все понятно. Скажите, пожалуйста, дорогой мой человек, как вот Мухаммад Вакиль, я вот когда встречаюсь с людьми в обществе, да, где бы ни было, не всегда говорят, у вас есть там такой человек, так хорошо говорит, как он красиво говорит. Не, вам смущаться не надо. Вам смущаться не надо. Это не про меня же. Это вы про Салмана говорите? Не знаю, про Салмана или нет. Вот как Мне студенты... Салман Насибович стал человеком, когда вот ваше детство, как парень из Дылыма, вот его детство, давайте вот начнем с детства. Какое ваше детство было? Где вы родились? В какой семье и так далее? Ну, я думаю, мое детство, наверное, неинтересно будет. Ну, почему? Не скажите. Мы хотим знать, где такие самородки у нас. Ну, я вам лучше скажу так. Вот студенты ко мне обращались с таким же вопросом. Они говорили, вот когда в техническом университете преподавал, они говорили, вот вчера, говорит, по телевизору выступал, говорит, очень на вас похожий человек, говорит. Но имя, говорит, у него было другое, говорит, и он очень как-то интересные вещи, говорил. Я говорю, да, это мой брат. Он работает в духовном управлении, я вечно, вот он что-то там постоянно, говорю, выступает, говорит. И они, да, а он примерно говорит, то же самое, что и вы говорите, говорит. Вот впоследствии уже, когда стало известно, что это одна и та же личность, что Салман, что Мухаммад Вакиль, тогда им как раз было вот как бы интересно. А нелицеприятные вещи они говорили вообще? Слушайте, такие вещи, он говорит, ваш брат, честно сказать, не очень там, вы бы с ним поговорили как-нибудь? Нет. Такое что-нибудь говорили вам?
Это коллеги мне говорили, что они с подозрением на меня смотрели, неужели я там в галстуке, значит, без головного убора, прически там и так далее ходил в то время, в начале моей зари, на заре вот этих моих, как это называется, период деятельности. И они как-то с опаской говорили, вот это кто, твой родственник, он что ли, говорит. И я утверждал, что да, он мой родственник. Потому что там я не выступал без головного убора, и как-то вот, как получалось, как удвоение личности, что ли. Хорошо, мы чуть-чуть отвлеклись. Ваше детство? Ну, детство, родился в 1952 году в селении Дылым. Семья такая сугубо религиозная. Отец мой был очень верующим человеком и хотел, чтобы из меня вырос алима. И даже я шутил с ним по этому поводу, когда он мне говорил, единственный сын, вот, которого меня ждали, у нас было 11 детей в семье, и я был 11-м, и вот фактически получился единственный сын был. И вот я, говорит, все время просил у Аллаха, чтобы Аллах из тебя алима сделал. И я ему шутил, ему говорил, что ты просил у Аллаха, чтобы Аллах сделал меня из алима. Но ты не уточнил. Ты не сказал ему, по какой области науки, чтобы я стал алимом. И Аллах взял и сделал из меня алимом из физики, кандидатом физико-математических наук. А если бы ты уточнил бы, говорил бы, когда просил у Аллаха, о Аллах, сделай его алимом именно вот из области религии, ислама. Конкретизировал бы. Да, конкретизировал бы, да, вот тогда, может быть, Аллах сделал бы меня в этой как раз исламской науке. И он говорил, ты, говорит, научился говорить, и с тобой бессмысленно, говорит, спорить. Вот так он действительно мечтал увидеть меня алимом, но, к глубокому сожалению, значит, из меня алима не получился, и я об этом очень сильно сожалею. И я сейчас понимаю то, как действительно отец хотел, чтобы я стал алимом, потому что я вот свою жизнь, все, что фактически у меня есть, я отдал бы ради того, чтобы, например, мой сын сегодня стал алимом. Вот точно так же, как у меня сейчас горит вот душа по этому поводу, наверное, точно так же горела и отца. Он мне говорил, хоть один день, в день один вопрос выучи, говорит, в день одно слово выучи, говорит. А в году, говорит, 365 дней, говорит, ты в течение к концу года будешь знать 365 вопросов. Мухаммад Вакиль, вы были послушным сыном или нет? Ну, это трудно сказать, но старался быть послушным. А почему вы глаза спрятали? Ну, фактически, будучи сыном такого человека, известного в селении, вот, очень религиозного человека, да, порой, если даже я делал что-то такое, что можно было делать, что делали обычные школьники, меня ловили и говорили, разве сын такого отца тоже такие вещи делает? То есть в этом отношении какие-то требования, да? Вот, планка была чуть выше. Да, вот. У нас есть перебивка на канале Махачкала ТВ, когда вы еле сдерживая слезы говорите о том, как вы хотели обучать религиозные науки, учиться их. Вот расскажите, вот как вы эти дарсы получали, что вы смогли тогда изучить? Вот эти ребята в студии, которые сегодня здесь присутствуют с нами, как вам сказать, для них немыслимая вещь, чтобы человеку запрещали делать намаз, держать уразу, там, да, так далее. Какая-то невероятная вещь. Вот, действительно, очень тяжелые времена были и в плане распространения ислама. Отец, вот, например, рассказывал, когда вот в 37-39 годы, значит, забрали всех алимов, и некому было, говорит, кричать азан. И вот он тогда молодой поднимался туда, значит, на минарет и кричал азан. Когда он спускался, подходил, говорит, представитель этого НКВД, и меня, говорит, вот этим прикладом ружья избивал, говорит, и говорил, если еще раз туда поднимешься, из твоей головы я решето сделаю, говорит. Вот такие были времена, альхамдулилля, прошли все это. А когда же мы учились, значит, вот в тот период, когда вот в моем детстве жил один человек из селения Алмак, Назирбек, рахимуллах, да смилуется над ним Всевышний Аллах.
Этого человека засудили, посадили 8 раз. 8 судимостей у него было. И притом это все было по линии КГБ. За что? За то, что он обучал детей Корану. И каждый раз, когда он возвращался, он говорил, что в Аллахе буду говорить, еще обучать. И старались вот, конспирировать где-то в чем-то подвале, где-то в чьем-то в каком-то сарае, где-то вот приспосабливались вот таким образом, но все равно, значит, находились доносчики, которые это доносили и закрывали. И в этой связи, да, действительно, с детства, вот когда вот эти все книги Мухтасар, Усул-ид-Дин, Тасриф, эти книги когда читали, и ходил к нашему имаму, да смилуется над ним Всевышний Аллах, его дом вот как раз находился окраине села, и туда я ходил, как будто я иду в лес, и вот оглядывался назад, на окраине села был его дом, и если никого не было, значит, я туда заходил. Если кто-то там был, в сторону туда леса ходил и прогуливал оттуда, потом возвращался, подобрать такой момент. Это раз. И второе, значит, шукру Всевышнему Аллаху вот бесконечное, что отец оказался очень влюбленным в религию человек. Вот ему его старший брат говорил, вот с тех пор, говорит, как хурият произошло, то есть революция, вот с 17-го года, говорит, столько времени прошло, а ты никак не можешь, говорит, осознать, что произошла эта революция. А вот моему отцу это как-то было как-то все равно. Он как будто этого не было, рискуя вот постоянно, я не помню, чтобы у нас не совершали таравих намаз, но это было постоянно, вот каждый месяц Рамазан, приходили, молодые, конечно, никого не бывало, приходили одному старики, собирались у нас дома и совершали таравих намазы. И отец был вот, тарикатским человеком, и вот нашим тогда гостем, кунаком был как раз Мухаммад Ариф Афанди, кудасаллаху сирруху, его посещали. Гостем и вашей семьи. Да, гостем нашей семьи был. Тогда, когда значит, арестовали моего деда и его 3 братьев, 4 их арестовали, и одного из них в Хасаюрте был Герехан, значит, он был уже, алимом он был, остальные были просто джахили, вот, тем не менее, значит, их обвиняли, что они готовили переворот, значит, жили в каком-то хуторе в Дилыме, недалеко от Дилыма, там 4-5 километрах от Дилыма, и вот они там готовили, оказывается, переворот. И вот их посадили в тюрьму, и вместе с ними сидел в тюрьме и Хасан Афанди. И вот за Хасан Афанди, кудасаллаху сирруху, пришел Мухаммад Ариф Афанди за ним смотреть, вместе с Саду Хаджи Мухаммад Хаджи Афанди. Они всегда были неразлучными друзьями. И вот мой отец как раз там с ним познакомился. И вот они с тех пор стали кунаками, посещали друг друга, ходили друг к другу в гости. А потом уже только отец рассказывает, со временем только он узнал, что он тарикатский шейх. И Он у него взял вир, то есть вступил в тарикат? А Или это... вот познакомившись с ним, он познакомившись с ним, он рассказывает как раз о том, как отправился Кахиб из Дилыма пешком. Я, говорит, 3 дня и ночи, говорит, провел в пути до Кахиба. Ради чего? Ради того, чтобы вот Мухаммад Арифу идти, чтобы взять вирд. И вот он добрался туда, он рассказывает, даже в 2 местах ему пришлось, говорит, обувь починить, потому что они, говорит, уже сносились просто. В 2 селах, говорит, остановился, чтобы починить вот эту прокладку, этой обуви. И вот так прибыв, говорит, туда, я Мухаммад Арифу сказал, говорит, что вот на этот раз я пришел, говорит, взять у тебя вирд. На что, говорит, Мухаммад Ариф Афанди сказал, что то, что ты сюда прибыл, то, что ты пришел, говорит, сюда, этого тебе уже достаточно, говорит. Но нет, говорит, я сказал, я без вирда отсюда не уйду, значит, я боюсь, говорит, что я умру. Это было ему тогда, когда где-то было за 50, вот так, около 50 лет. А вот тогда Мухаммад Ариф Афанди, говорит, мне предложил, говорит, ложиться спать в худжра Хасана Афанди, то есть отца, кудасаллаху сирруху, и в эту ночь я, говорит, там провел. Во сне, говорит, мне приснилось, что черная бурная река и уносит меня, говорит.
И вокруг меня, тогда он занимался кузницей, вот все эти составляющие, вот эти вспомогательные, вот эти кузни, вот эти вещи, там козы, он пас овец там и так далее. В общем, все вот это, говорит, вот этой бурной реке. И мне, говорит, удалось как-то зацепиться за зеленую такую красивую полянку. Я зацепился, говорит, за него, и удалось, говорит, вытащиться оттуда. Вытащил, говорит, я оказался на этой зеленой прекрасной поляне, и вот эта бурная река, говорит, все унесло, говорит. И на следующий день, говорит, Мухаммад Ариф Афанди, тогда, говорит, это получилось будущий наш зять, Мухаммад Сайфулла, его сын, и ему, говорит, написал записку, дал, говорит, мне эту записку, и отправил, говорит, Мухаммад Сайфуллу, чтобы он показал дорогу, как пройти из селения Кахиб в Гоготль. В то время Гоготль проживал из Уриса Хусейн Мухаммад Афанди, Кудасаллаху. И к нему, говорит, меня отправил. То есть переправил к другому уставу? Да, переправил. Он, говорит, сказал, что Хумейн Афанди сейчас, значит, болеет, говорит, в тяжелом состоянии, говорит, и отправил, говорит, меня к Урису. Вот это очень такой исторический, очень интересный момент. И когда, говорит, я прибыл к нему, он как раз сушеные груши, говорит, когда перебирал вместе с супругой во дворе. Я подошел, говорит, бумажку ему протянул, я ничего же не знаю, кто он такой, что, просто сказали, говорит, бумажку ему передать. Он, говорит, прочитал бумажку и сказал, зайдем в комнату, и мне, говорит, сразу дал вот этот рабит накшибандийского тариката. Минуя шазалийский тарикат, в общем, дали, говорит, рабиту. И со временем, говорит, я понял содержание этой записки, когда, говорит, прошло 5 лет, и вот в течение 5 лет, говорит, мне так следует, мне не удалось, говорит, работать над вирдами. Потому что в то время не было ни тракторов, ничего и так далее, и пахали, обрабатывали землю и так далее волами. Вот, а он был кузнецом в единственном районе, и всех их надо было, как это, подковывать для них, это все приготовить. И в связи с этим, говорит, у меня оставалось очень мало времени для вирдов, для работы. И как это раз, говорит, когда я в следующий раз пришел, через 5 лет, говорит, к нему, тогда, говорит, Уриса Гудеев сказал, говорит, мне, что же ты, сын мой, первым ко мне, говорит, дверь открыл, и последним, говорит, остался. Из этого выражения, говорит, я понял, что я был первым его муридом, и эта бумажка, которую написал Мухаммад Ариф Афанди, была ему, это уже как бы амру, чтобы он начинал наставлять людей, поскольку Мухаммад Афанди уже был действительно больной и в тяжелом состоянии. Вот такой был, значит, мой отец, он очень любил тарикатских шейхов. Вы знаете, я боялся прерывать вот это ваш разговор об отце. Почему? Потому что, видимо, касается это очень таких великих и таких интересных личностей. Мы немного отошли от вас. Когда вы решили, что вы будете физиком, как вообще ребенок, который воспитывается в семье достаточно религиозной, наверное, учился в школе, ну, космонавтов тогда еще не было, понятно. Да. Ну, буденовцы были, наверное, кто-нибудь. Вы о чем мне почему физик? К нам приехал молодой учитель Аштаев Мухаммад Расул. И он вот как бы прививал во мне любовь к физике. Короче говоря, он начал, наверное, внушать вместе со своим братом. У него брат как раз учился на год старше меня. И они начали мне внушать, что у меня есть способности. Ну, я любил математику, любил физику. В общем, математику я старался, как бы, всегда шел на урок с опережением где-то. Вот тот урок, который должен сегодня проходить, я старался его дома проходить и идти. Вот как-то вот это мне нравилось. И вот в 9 классе, по-моему, было, я принимал участие в Республиканской олимпиаде по физике. И вот тогда и этот учитель начал мне говорить, что я физик, и я поверил, по-видимому, этому. И вы вот ему через годы не говорите, что ты наделал, Мухаммад Хаджи? Да, и что вот, ты наделал? Вот это вот как раз и послужило поводом того, что я... То есть вы хорошо учились? Ну, учился. У вас тройки были? Тройки? Да.
Ну, тройки были по русскому языку, да. Ну, это в принципе нормально. Здесь надо так, тем более так. Даже- Многие возле экранов телевизора подскочили по русскому языку, у него была тройка, представляете? Человек, который так говорит на русском. Куда вы поступили? Вы сразу попали в Ленинград. Я так понимаю, что нет. вы в Ленинград. Если ты принимаешь участие в Олимпиаде, то определенные льготы у тебя. Там, помимо этого, я еще учился в заочной физической школе при ДГУ. Вот в Дагестанском государственном университете при физическом факультете была заочная школа физика. И вот там я учился, я получал контрольные работы, выполнял их, отправлял туда. И поэтому я мог поступить в ДГУ без конкурса. То есть, и поэтому я поступил сюда в 70-м году. Но отец категорически был против того, чтобы я учился на физика, то есть на учителя. На учителя. Он категорически был против того, чтобы учитель. Он говорил, что если вот куда-то восточное отделение, там, востоковедение и так далее, или нет, тогда медицина. И мне пришлось в течение года практически, я говорил, что я учусь в мединституте. И однажды, когда он одному человеку сделал замечание по какому-то поводу, тот ему сказал: ты что, говорит, своего сына учителем послал, говорит, и упрекнул. И вот он через год учебы мне, значит, вот меня вот поставил перед фактом и говорит: так что же, говорит, ты тайком от меня на учителя учишься? Ну, я потом ему пытался объяснить, что физика это не совсем учитель, что это вот электричество, там, вот, все, мол, и так далее. Вот, в общем, еле-еле ушел от вот такой как раз и самой. Хорошо, как вы попали в Питер? Так получилось, что Аллах меня сделал вот каким-то общественником, что ли. Вот Аллах вложил в меня столько энергии, хвала Всевышнему, альхамдулилля, что я всегда был каким-то активистом. То староста с первого курса, то каким-то там и так далее. Потом я начал участвовать в художественной самодеятельности. Короче, я прихожу, мне уже там зачеты туда-сюда есть, а учеба так такового у меня не получается. И поэтому я хотел как можно быстрее уйти куда-нибудь. Вот, хотел уехать в 92 году в Институт ядерной физики в Дубно. Было как раз 2 места. Ну, не суждено, наверное, было мне стать... Дубни это где? Подмосковье. А когда я поехал домой, чтобы за разрешением родителей, такие снега пошли, 3 дня я оттуда выехать не мог, а в течение дня надо было дать ответ. Я пролетел с этим. Ну вот уже весной, вот в 93 году появилось еще 2 или 3 места было целевых направлений в ЛГУ, Ленинградский государственный университет, и туда подали, значит, заявку 6 человек. И То есть вы ДГУ закончили, я так понял? Нет, на 3-м курсе. С 3-го курса перевелись мы в Ленинград, в Ленинградский университет на физический факультет. Те ребята, которые со мной были, они все пошли на тот же курс, даже некоторые на 2-й курс пошли. Так. А мне отец разрешил только на 2 года. И я этому деканат им говорю, что отец мне разрешил только выехать на 2 года, и поэтому я не могу пойти на 3-й курс. Вас поняли? И они просто на меня смотрели, как на дикаря. Как это? Отец так сказал, и вот он там строго следует наказу отца. И Они вам не сказали, вы вообще-то приехали в Питер на факультет физики? Да, и притом я, естественно, говорил очень плохо на русском языке. Это какой? 93-й вы сказали? Да. 93-й? 73-й году. 73-й. Я же пугаюсь, думаю, что-то у меня с цифрами не то. И им было очень как-то, они на меня как клоуна, что ли. Они со мной вот относились ко мне, заставляли меня разговаривать, там, говорить там, сколько-то лягушек квакает под... И от этого они бывали просто в трансе. Ну, колоритный мужчина приехал, такой интересный. Да, Ага. и который говорит очень плохо по-русски. И, значит, я им говорю, мне отец дал только 2 года, я должен учиться на 4-м курсе. Ну, тогда они меня предупредили, сказали, что у вас будет большая разница, 8 экзаменов и зачетов.
и вы не справитесь, вам мы дадим 2 месяца. Если в течение 2 месяцев вы с этим не справитесь, говорит, тогда, извините, говорит, вы сами сделали выбор, мы вынуждены будем вас отчислять. Да. И вот это были действительно тяжелые годы. Я Эти не знаю, тяжелые годы были или эти 2 месяца были очень тяжелые? я скажу, что и годы были тяжелыми, потому что как-то вот по прибытию, там сразу же на 4-й курс, это уже тебя прикрепляют определенной кафедры. Так. Меня прикрепили к кафедре электроники твердого тела, и сразу, когда сказали, что я из Дагестана, они сказали: о, Дагестан, это Дациу Магомед, у нас здесь учился. Оказывается, до меня там учился один, да смилуется над ним Всевышний Аллах, был физик такой, работал в ДГУ, он умер недавно. И все восхищались, что он был таким человеком. Вот теперь уже опять мне какую-то планку установили. И от этого Планка вас всю жизнь, наверное, преследовала, преследует. да. Ага. И вот теперь уже мне нельзя было чего-нибудь такое сделать. Почему? Потому что вот... Дациев постарался, Да, потому вот что он уже, там что был хорошим конечно. человеком. И мне так или иначе надо было играть роль какого-то там активиста, там, работать. Конечно, было очень тяжело. Вы представьте себе, программа ДГУ нашего, да, и программа ЛГУ, это очень сильная была разница. Объем и требования, естественно, были совершенно другими. То есть там физики такие. Да, естественно, значит, могу сказать, что вот в течение вот этого года один раз я только был на Невском проспекте. Один раз я был на Невском проспекте. В течение года. В течение года. А Невский проспект это не было... Вы и Путина, значит, тогда еще не видели? Нет, мы, может быть, как раз вместе учились, но друг друга мы не знали. Вы же в этом же институте В этом же учились? институте. А ну мы же об этом же должны поговорить. Значит, мы жили вот на Петропавловске, вот, через Дворцовый мост проходили вот, каждый день. Здесь университет на Василия-Островской. Оттуда и, значит, туда в общежитие. Вот надо было мне вот этот мост переходить, каждый день вот туда мост ходил. А от этого моста пройти еще один мост, в эту сторону пройти, 500 метров, там уже начинается Невский проспект и Дворцовая площадь. То есть вот в этой Дворцовой площади я не был в течение года. Фактически так приходилось заниматься, чтобы сдавать эту разницу. Но даже был такой случай, когда получил первый раз вот эту двойку. Так, в одном продолжайте. Я подошел к этому поподробнее, Дворцовой, вот пожалуйста. этому мосту и думал, вот сейчас прыгну в этот... Из-за одной двойки? да. Вас не поймут. Ну, такой наивный... Это самое Вам сколько было. тогда лет было? Ну, я не знаю, сколько, в 73-м. Около 20. Где-то так, наверное. Из-за одной двоечки. Да. Мухаммад Вакиль, вот студенчество тогда и вот сегодня, разница в подходах, вот как вам сказать, понятно, что время поменялось, не время, может быть, сами ребята тоже поменялись, да? Вот подходы, как вам сказать, вот в чем разница вообще большая, существенная? Вы чувствуете эту разницу? Представьте, ведь студенческие годы, настолько мы были преданы работе, мы ночи проводили в лабораториях, проводили эксперименты. Вот этот интерес к исследованию, да, вот это интерес к науке, вот оно как-то, может быть, оно свойственно только физикам, но вот такое как раз это самое. Я не знаю, сейчас тоже, наверное, есть такие ребята, значит, поскольку я не работал в физическом факультете, но в техническом университете я видел мало, правда, таких студентов, чем когда я Тогда учился. было больше? Тогда было их больше, таких людей. А тогда, может, мы сегодня не дорабатываем где-то? Начиная со школьной скамьи, вот как-то ценности сейчас уже какие-то другие ценности, вот, да, из уст учителя школьники слышат о деньгах, там, о материальной должности, статусе там, и так далее, и так далее. По-видимому, вот этого у нас в то время было это меньше. Из уст учителей больше мы слышали о том, что вот выдающийся физик, математик там, и так далее, и так далее, и так далее. То есть Понятно, вот такое. Мухаммад Вакиль, тогда, сегодня мы говорим о том, что был тогда был режим, тогда не давали религиозным людям свои обязанности выполнять, Да. что тогда было плохо, тогда, ну, там были свои, на самом деле, Там были свои плюсы. рамки.
Свои Но плюсы а были, да. сегодня мы говорим, все нормально, все хорошо. При этом Дело в том, что, помните, когда как раз задавали такой вопрос Саид Афанди, он говорил, для того, чтобы человек жил нормально, для человека необходимо, чтобы либо был строгий закон, рамки, либо должна быть крепкая вера. В то время был строгий закон и требования, да, закон был тогда. А сейчас же получилось, что вот этого строгого закона нету, и люди не успели получить крепкие иманы, нету, еще не укрепилось в сердцах наших детей, да и откуда у них укрепиться тогда, когда у нас со школьной скамьи, с материнским молоком об исламе, об имане не получают только очень единицы. Если бы, естественно, за этот период перестройки, начиная с детского садика, у нас вот, было бы религиозное просвещение, тогда бы, в ваше конечно, время же тоже не было. не было, но Вам же тогда был могут сказать закон. так. Тогда был закон. А человеку необходимо именно либо строгий закон, дубинка какая-то должна Но быть. люди же тоже были лучше. Дубинка должна быть. Почему? Люди боялись закона. Только из-за этого? Да, только из-за этого. Хорошо, вот вы отучились. У вас было, чтобы вы не подготовились к экзамену, порадуйте слух наших студентов? Ну вот это же как раз вот эта двойка и получилась. Вот, об Да, этой двойке. Значит, первый экзамен был у меня вот по матфизике, математическая физика. Это считают, что говорят, что если ты сдал матфизику, можно уже жениться. Так обычно говорят, что это Как всё настолько запущено. сложный этот предмет. И математика, и физику вперемешку там. И вот я его сдал на 5, и после этого заболел. Я в течение 3 дней не знал, где я нахожусь. Говорят, вообще в бессознательном таком состоянии находился. И вот пришел в сознание, оставалось где-то 1,5-2 дня до экзамена, и я начал готовиться. Успел только половину вопросов выучить. Пошел на экзамен, чтобы договориться с учителем, чтобы мне разрешили его сдавать потом. А девочки там, уже сдать экзамен на 5, матфизику, это уже был авторитет. Это из потока, у нас 360 человек было в потоке. А из потока это человек 10-15 могли быть таких. То есть я попал как бы в группу элиты. И начали студенты сразу же зауважали. Они говорят, да ты что, говорит, пойдем, говорит, с нами, ты даже половину, если ты выучил, мы половину тоже не прочитали. И вот они меня затащили туда на экзамен. Сижу на экзамене, это был рентген и структурный анализ, и на меня смотрит этот Смирнов, он был глухой, аппарат у него был вставлен, и мне казалось, что он только на меня и смотрит. А эти девочки мне дали шпаргалку, перепиши, говорят. Я держу, как красный помидор сижу, и не могу шевелиться. Я открываю глаза, пытаюсь что-то делать, и я улавливаю взгляд этого учителя, и мне кажется, что это он на меня, за мной следит. И не смог я переписать. Первый вопрос ответил, пошел со вторым вопросом, а второй вопрос, там что-то было про множитель Лоренца, я до сих пор помню. И он мне задал вопрос, ну, хороший вопрос, говорит, так, давай, говорит, второй вопрос. Ну, я жду, он говорит, что такое, говорит, множитель Лоренца? Я думаю, Лоренц, там же есть закон Лоренца, там правила электричества, и перепутал его с электричеством, там другой Лоренц, оказывается. Другим Лоренцем. Другим Лоренцем. И он мне, что? Вон отсюда, говорит. Так, Все, вот так и получил. из элиты попрошу. Да. А потом в конце, вот после экзамена пошел ему пересдавать, он мне начал такую нотацию читать. Вы тут, дагестанцы, приезжаете сюда, здесь гуляете, туда, и я вот уже не знаю, что это самое, и собирается мне 3 поставить. Я вытащил у него зачетку, я говорю, и ушел. Не стыдно было, обидно было, что я тут, понимаете ли, на Невский проспект еще не вышел, а он меня обвиняет во всех грехах всех дагестанцев. И вот такая книжка была вот такой толщины, по структурному анализу, и вот я оттуда ехал домой уже на каникулы. 2 вагона были прицепных до Баку из Ленинграда. И в этих 2 вагонах я лежу на верхней полке, читаю вот это все. Там внизу это бабули, значит, ехали, это из Баку. Они говорят, сыночек, хоть на час, хоть чай, стаканчик, папа. Я говорю, нет. У меня здесь Лоренц. И вот после каникул я вернулся и взял направление, пошел к нему.
И вот этот Смирнов был единственный, вот он ни с кем не здоровался с коллегами. Он был какой-то замкнутый человек. Единственный человек, с которым он за руку здоровался, это был потом я. Ну еще. И он мне сказал, значит, говорил, что вот я, говорит, знал дагестанцев, говорит, Татьева Магомеда, и вот знаю, говорит, тебя, дагестанцы, говорит, это действительно хороший народ, говорит. И, А он тогда на кого ссылался? Вы здесь гуляете до по-видимому, он как раз имел, Опять наверное, спасибо какое-то Тацееву, что ли? Нет, по-видимому, у него было другое представление. И, альхамдулилля, фактически вот пришлось пересдать. Больше таких случаев не было. Хорошо. Мухаммад Вакиль, вот после того, как человек, он приезжает сюда, после Питера, там, ну, это как бы культурная столица России считается, да? Да. Под впечатлением, там человек теперь приезжает в Дагестан, ему определенный период адаптации нужен. Колено, так море поколений как раз, грудь колесом, Да. Понятно. Ну Был и такой период. как вы приехали, вернулись на родину? Вам как бы, вы не гэкали тогда еще, нет? Нет, там были очень интересные предложения, в буквальном смысле предлагали двухкомнатную квартиру, должность старшего преподавателя сразу после защиты. Я там же защитился в Ленинграде в 80-м году. И вот сразу после защиты в Кирове, там, значит, Пензенском и так далее, различных районах были различные предложения. Но как бы вот тянулось на родину. Хотелось домой все. Да, хотелось. И к тому же родители постоянно были в моем самом. После окончания института мне сразу же предложили аспирантуру. И когда я об этом заикнулся, тут отец категорически как раз это самое. Если женишься, пожалуйста, езжай в 4 стороны. Ну, правильно. Да, если не женишься, никаких аспирантур там и так далее. Тем более вы сдали, как его, вот этот предмет, после которого жениться Да. можно уже. Женился в 75-м году. Вот. Это еще я был студентом. И вот поэтому... А жена в течение вот этих всех 4 лет она была здесь, рядом с родителями, и я очень благодарен ей, она очень ухаживала за моими родителями. И вот я вернулся в Дагестан в 80-м году после защиты, и мне совершенно случайно удалось устроиться на работу в технический университет. Ну, еще бы вам не удалось устроиться после Санкт-Петербурга в технический университет? Нет, ну на это тоже не смотрели. Там просто была объявлена конкурс на вакантную должность. Так. И по газете я туда сдал документы, а того, кого они туда собирались брать, его забрали в армию. А у них оставался единственный документ. Забрали? Того забрали в армию, и мои документы там остались единственные к ученому совету. Судьба? И вот таким образом оказался там. Хорошо. Когда вы начали вот эту проповедническую деятельность? Я вот сколько себя помню, это постоянная привязка Мухаммад Вакиля к духовному управлению. Это были тогда, со временем я узнал, что это лекции что-то отдельное, потом это как бы связку с духовным управлением получило. Как физик начал проповедническую деятельность, пожалуйста? Поскольку я говорил, что был энергичным, такими организаторскими способностями, я попробовал себя, значит, в политику. В то время и получилось, что я, значит, вот этот стал депутатом, попробовал себя в коммерцию, создал малое предприятие. Значит, после Икопола в Республике Дагестан первое малое предприятие было создано, вот как раз мой, политехником назывался. Политехник, да. И я предполагал, значит, не деньги иметь, а просто хотел, чтобы студенты могли творчеством заниматься. Вот тогда не было вот этих домофонов и так далее, вот таких моментов, чтобы сделать, собирать какие-то, значит, применением, практическим применением. Общественно полезные вещи. Да, вот эти студенты, чтобы могли заработать и чтобы и так далее. Но законодательство было такое, что развитие практически это было бесполезно. 75, из рубля 75 копеек ты должен был отдавать качеству налога, и на 25 копеек уже развет. Это по закону. Да. И нужно было, значит, взять кредит. Я говорю, там, где кредит, все, я передал другому, пожалуйста, вы занимаетесь этим. А что касается политики, стал депутатом, был депутатом городского совета. И вот после вот этих событий в Москве распустили нас. Вот мы свой срок
не провели до конца. Так. И вот эти советы были распущены, и вот я попал как раз это самое. Будучи депутатом, ко мне обратился тогдашний муфти и сказал, что им нужен представитель власти, депутат, чтобы он был. Вот они хотят там открыть какой-то сейф, и нужно им составить там протокол. После того, как они, как бы пришел новый муфтият, да, и те, которые были там, материал, нужно было офис сделать. Того, чтобы было понятно. И чтобы офис вот это сделать, нужно было представитель власти. И вот таким образом я попал впервые в духовное управление. А до этого, вот это был период, когда бурлили вот это исламские, мусульманские вот эти, да, приезжали с района сюда мусульмане, они все навещали моего отца, и я думал, этим людям делать, наверное, нечего. Чего они там бурлят, что-то они там хотят, кого-то снимали, кого-то ставили. Вот в таком состоянии бывало отношение к духовному управлению. Вас в эту засосало в воронку, что ли, Вот, потом да, по ходу? вот Или как получилось? Да, Вы же говорите, так со стороны смотрели. Ну вот как-то со стороны смотрел на все, и вот оказался в духовном управлении, а оказавшись в духовном управлении, я почувствовал, что я там необходим. И нужно было именно человека, который мог бы связь с государством, связь с общественностью и так далее, и так далее. Хорошо, И так Мухаммад вот. Вакиль, у нас вот человек хочет задать вопрос, я ему... Ассаламу алейкум. Алейкум. Вот хотели узнать, вот какое у вас было поведение в нашем возрасте? Спасибо. Вот в студенческие годы... Вот, Вы дрались вообще? Вы в своей жизни подрались хоть раз? Вот. В тупик загнал я, по-моему, так. Сейчас все не расскажешь на самом деле перед студентами. Вот, Если хорошо, за что можно было тогда подраться? Вот за что тогда дрались? ну, как И как дрались? Молодые И годы, как дрались? То есть я молодые почему годы- задаю? Сегодня у нас мобильник включает, 10 человек бьют одного человека. Даже в мою молодость, казалось бы, которая от вас далеко не ушла, это было ненормально. Тем более в ихнюю. Вот, значит, вот здесь период учебы в Махачкале, я помню одну драку. В драку, конечно, за что молодые люди попадают? За девочки. Вот. Я же говорил, что я был каким-то вот организатором все время, да, вот староста там, ведущий там, вот какие-то вот моменты всегда попадались. Одной из таких вечеринок мне не понравилось, как там один парень как-то относился с девочкой. Короче, я ему сделал замечание или что-то там, я не помню. Тогда, когда я уже возвращался, они там вот дорогу закрыли, вот где планетарий, я помню. Разрешите представиться, сказали, да? ДГУ, вот где вот планетарий же есть, где физический факультет. И вот эти планетарии, вот эти люди напали, человек, наверное, было 10, и вот они меня конкретно там избили. И тогда, Да, это было вообще просто ужас, гололед, я здесь на говорю, ногах что стоять тогда хорошее невозможно время было. было. Это, оказывается, оттуда еще шло. Да, вот такое было. А в Ленинграде просто я попал в драку, я не дрался, просто я попал в драку, то есть я жил тогда, работал дворником, Так. чтобы иметь квартиру. А имеешь квартиру, можно было намаз сделать спокойно и так далее. Работая дворником и находился в профилактории, и это завтра надо было сдавать госэкзамен по научному коммунизму. И вот как раз я пошел к себе на квартиру, чтобы переодеться, и во дворе такая драка идет. Избивает моего, значит, соседа. Я вступил, вот как бы хотел размять, и тогда вот получил такой удар, двухметровый такой рекой мне ударили вот по голове. Не после этого вы 3 дня лежали там, как бы, сдав экзамен, бах, и 3 дня. Вот. Нет, это И Смирнов потом не это был уже здоровается. госэкзамен, это уже был последний курс. Это было уже в 5-6 курсе. И вот так вот попал в драку. На следующий день Аллах опять-таки в этом ни'мат. Когда, помните же этого царя, да, палец, когда отрезали, сказали, что это во всем этом есть благо. И Аллах уберег меня от того, что вот я должен был сдавать экзамен по научному атеизму и научному коммунизму. И я слова не сказал. Почему? Потому что всю ночь я провел в травмпункте, забинтованная голова, представьте себе, оцарапанное лицо, и там все это следы измазаны йодом, и вот в таком состоянии я нахожусь на госэкзамене. И, естественно, я ничего не мог говорить, они просто говорили, мы тебя не узнаем, что с тобой случилось, ну и просто поставили 4. Из-за этого красный диплом не получил. Шел, упал, очнулся, гипс. Да. То есть... Это у нас такой сейчас вопрос. сидят, смотрят некоторые, что за мусульмане, что за люди, им по голове дают, они алхамдулля говорят. Хорошо, у нас есть у кого-нибудь что-нибудь спросить, пожалуйста? Я
хотела спросить, вот вы говорите, что вы занимались, у вас время было спать? Спад. У студентов спад – это святое дело. И в студенческие годы вот это спад действительно это мечта. Когда вот задавали вопрос студентам, да, вот о чем ты мечтаешь? Выспаться. Вот это мечта такого бывала. Но поесть не было такой мечты? В отличие от нынешних студентов, эта мечта мечтой оставалась. Мы его не реализовали. Мухаммад Вакиль, где и как начал изучать религиозные науки? Записка из зала. Вот уже в 92-93 году, оказавшись в духовном управлении мусульман Дагестана, это был очень тяжелый период, политически нестабильный период. События в Чечне, вот этих период активной страстей, политических страстей была республика. Национальные всевозможные движения, одни оттуда чуть ли каждое воскресенье проводили митинги. Значит, одни говорили, что давай чеченский вариант, другие говорят, отделимся от России. Вот такой тяжелый был период. И, естественно, и нападения на духовное управление тоже были постоянные. Об этом я говорил в многих передачах тоже. И в этой связи, значит, тогда не посоветовали знающие люди на всякий случай создать общественную организацию, которая бы, если вдруг у нас отберут духовное управление мусульман Дагестана, чтобы вот эта общественная организация могла проводить даваты. Духовное управление мусульман Дагестана же тоже общественная организация. Ну так да, же? то есть мы создали... На всякий случай, чтобы да, параллельно было. такую общественную организацию, она называлась Духовно-просветительский центр. И вот этот духовно-просветительский центр, вот я возглавлял, вот его создавал. И как бы параллельно духовное управление, она вот находилась, кстати. И вот от его имени мы проводили тогда, начиная вот где-то, наверное, на 94-93 году мы начали проводить еженедельные лекции. На первую лекцию пришли 6 человек только, вот, а потом бывали такие случаи за 300, значит, 350, вот так людей собирались еженедельно на этих лекциях. Конечно, это была очень такая активная фаза. Аллах Всевышний мне помогал, а так, что я мог бы как раз действительно им рассказывать. Алиму тогда было мало. Уговаривал Махди Хаджи, чтобы он... А как вы, вот почему вы, в смысле вы, базируясь на те знания, которые раньше имели, строили свои лекции, или где вы черпали эти знания? Приходилось искать, работать. Значит, мне очень сильно помогло, вот мне в руки попадали, то есть эти книги, которые были изданы ажами. А эти книги, естественно, отцовские книги были дома, и их поэм читал, и вот это все доносил до аудитории. Вот хотелось бы узнать, вот какая у вас была нравственность в вашей молодости, имеется в виду? Ну, в наше время мы много смеемся, там, бессмысленно время тратить, вот это имеется в виду. Вот будучи в чужом городе, молодые годы, беречь себя от вот этой повседневной грязи, это, конечно, очень тяжело. Но я думаю, что наша аудитория может меня не понять, но я вам скажу, что поскольку вот эти 3 года, которые я жил в Махачкале, с 70 по 73 год, я жил в доме Мухаммада Арифа Афанди, и он жил наверху, а я жил как раз внизу, на первом этаже, и вот это, естественно, закладывает определенную ответственность и определенную защиту. То, что мы с вами не понимаем и не поймем никогда. Сколько раз делались такие попытки, чтобы привлечь меня, скажем, к большим грехам, но, альхамдулилля, Аллах меня уберег. Молодой человек, вопрос вы хотели задать. Ассаламу алейкум, уважаемый гость. Салам. Вы, молодой человек, приехали в Ленинград, где мало кто молится там. И как вы справлялись с этим? Первый год действительно был очень тяжелый период. Первый год, когда туда приехал, значит, вот этот на Добролюбова 6/2, это общежитие. И внизу там есть бомбоубежище со времен войны, который сохранился, и нынешний, он как в службе гражданской обороны относится. И вот, вернувшись домой с занятия, я делал, значит, омовение, как бы умываясь. Спускался туда в подвал, а там кусочек газеты был, а потом уже я заменил его там какой-то испорченную, то есть кусочек этой простыни я нашел. Вот как раз этот. И
В чем была выгода? Вот чтобы из входа, чтобы вот на эту полочку перешагнуть, там нужно было умудриться, потому что она все залита водой. Там же постоянные наводнения бывают в Ленинграде. Она залита водой, и вот это меня как бы спасало. Никто туда, другой посторонний, никто не мог туда заходить. И вот я умудрялся туда перешагнуть вот на эту полочку, и там эта полочка совершал намаз. И вот это меня, вот таким образом исходил из положения в течение вот этого года. А в то время в комнатах были много людей, 5-6 человек было. Ты же не знаешь, кто из них кто. Были дагестанцы, но были и другие. А любой из них мог доложить о тебе, естественно, и попрощайся с университетом. И потом я узнал, что дворникам дают комнату, служебную комнату. И я устроился, работал дворником в течение 2 лет. Когда нас потом уже перевели туда, Старый Петергоф, туда переехал физический факультет, там уже практически я стал каким-то общественным деятелем, и мне дали 2-местную комнату. И мы жили с Исой, Иса Расулович здесь работает в Академии наук у нас в Дагестане, и мы с ним жили, и с ним уже могли мы, значит, как угодно. То есть он меня не предавал. Самые яркие моменты, вот, которые были на лекциях, что-нибудь на скидку можете выбрать? Чтобы человек пришел на вашу лекцию, скажем так, и сказал: «Вах, такой был, что ли, ислам?» И раз начал намаз делать. Что-нибудь вот, какой-нибудь самый яркий момент? Ну, самый яркий, конечно, момент был однажды, это было в клубе госторговли, вот где вот спуск с Дахадаева туда на Буйнакске, да, вот там есть клуб такой. Вот этот клуб, вот там мы проводили в течение долгого времени лекции. Бесплатно нам был он представлен. Однажды вот как раз мы там находились, и читали мы лекцию, и вдруг вот на эту лекцию зашел удел Саид Афанди. Зал был полный, и вы можете даже посмотреть видеоматериал. Несколько человек только сообразили о том, что произошло. То есть даже представить не могли, что на эту лекцию может прийти удел. А поскольку он проявлял очень большой интерес к этим лекциям, он всегда каждый раз спрашивал: как лекции проводишь? Я говорю: провожу. Приходят люди, приходят: о чем ты там говоришь, о чем ты там, о чем будет лекция следующая? Вот так он каждый раз очень такой интерес проявлял. И вот он как раз пришел на эту лекцию. Конечно, это была лекция такая запоминающая. И он тогда сказал в конце, ведь большинство, 90% не поняли, что происходит. И в конце я как раз сказал, что сюрприз всем нашим посетителям, и представил слово Саида Афанди, и он вышел вперед. Тогда все были поражены, встали они, и я там как раз сказал, что дал очень высокую оценку этим лекциям. Мухаммад Вакиль, вот столько лет, как дали спокойно исповедовать свою религию. Разница в чем? Вот начало становления, да, и вот сейчас 20 лет прошло. Более того, я, знаете, хотел бы поставить именно так вопрос. Многие вот делают параллель, связывая покойного Саида Мухаммада, рахимуллах, и нынешнего Ахмад Хаджи. И ждут какой-то напористости от Ахмад Хаджи, да, какой-то вот, как бы, в чем разница того времени и этого времени? Вот ваше мнение. С 93-го года вот Ахмад Хаджи, с которым я работал в качестве помощника, это 5-й муфти, с которым я работал. И в каждого есть свое время. То время, когда жил Саид Мухаммад, рахимуллах, это было фактически, вот он был как бульдозер. Вот тяжелый, вот мощный бульдозер, который прокладывал дорогу по бездорожью. А после того, как проложили дорогу по бездорожью, потом уже проходят грейдеры, проходят там, прокладывают асфальт, и по асфальту, да, по асфальту должны уже ездят уже мерседесы там, марки и так далее. То есть вот в этом отношении Саиду Мухаммаду попался самый тяжелый период, тогда, когда нужно было прокладывать эту дорогу. Но вы знаете, вот сейчас некоторые ждут, чтобы точно так же... Сейчас уже чтобы другое. то же самое делал Ахмад Хаджи. Нет, сейчас другое время. Вот это как раз это самое. Ахмад Хаджи сейчас всю свою энергию потратил именно чтобы на подготовку кадров. На подготовку кадров. Это вот как раз очень необходимый вопрос. И в чем разница? В то время, когда
Если нужно было тебе искать алима, который мог бы выступить, сказать слово, да это практически невозможно было. Поэтому я с Тагаевым, мы пребывали в основном, мы закрывали эфир, мы закрывали и радио, тогда и радио было как раз это самое, да, вот другой самой затычки не было. А сейчас, альхамдулилля, посмотрите, сколько этих алимов в каждом районе, в каждом селении и так далее, и так далее. Сейчас, естественно, мы уже У каждого свое время, свои приоритеты. Это заслуга, естественно, да, и эта заслуга, естественно, есть Ахмад Хаджи. Огромное значение. Он как раз вот, даже то, отдавая даже свое личное, да, вот он вкладывал все это, свою энергию, силы именно на подготовку кадров. Саид Мухаммад Рахимулла, он бы также работал сейчас? Естественно, Имеется в виду, как Ахмад Хаджи, я хочу сказать. методика, конечно, была бы такая же. А Ахмад Хаджи в то время также работал бы? А другого выхода же не было. Если бездорожье... То есть полная преемственность там есть? Преемственность в исламе, она идет не только вот сейчас перед нами, да, она идет, начиная от Адама, алейхиссалам. Была между пророками преемственность. И от пророка, саллаллаху алейхи вассалам, и все, кто находится на истинном пути, между ними всегда существует преемственность. Почему? Потому что мы делаем одно дело. А те же, которые отрицают предыдущих, это уже люди, уже заблудшие. Мухаммад Вакиль, мы коснулись, вспомнили Саид Мухаммада Рахимулла. Вы сказали о Тагаеве. Курам Мухаммад Рахимулла, это ваши друзья. Вот эти взрывы, покушение на вас. Как вам сказать, вот эта жизнь до покушения и после покушения, для вас она сильно изменилась? Какие цели? Сами же себя вы спрашиваете, и наверняка каждый второй к вам подходил. Тебя-то хоть за что? То же самое можно было бы спросить и о них. Вот здесь я не знаю даже, как вам ответить. Конечно, нам тяжело расставание с нашими друзьями, с которыми мы работали, с которыми мы дружили. А с Курам Мухаммад Хаджи мы были близкими друзьями, а с Тагаевым, значит, мы, рахимуллах, даже в течение года, полтора года он жил у меня дома, мы практически были как братья. Вот, по-видимому, кому-то не нравится вот эта истина, вот кому-то эта истина мешает, то, что эти люди делают. Ну, я так считаю, что я-то, наверное, случайно попал в этот список. Я не алим, я не тот человек, на которого нужно было бы это делать. То есть недостоин такого шахидского как раз самого. Но вот это вот взрыв мне дало то, что, значит, как бы мне помогло она. В чем? Помогло в том, что я постоянно начал вспоминать о смерти. То есть я каждый момент жду смерти, а это очень хорошо влияет на ибадат, на которую ты как раз это самое. Ведь есть завещание Лукмана Хаким, и он говорит, постарайся, говорит, двух вещей не забывать. Это об Аллахе и об смерти. То есть они мне помогли вот с этой смертью. Я каждый раз, каждый день, каждый момент думаю о смерти, и это очень хорошо. Но вы в тарикате находитесь, это же очевидно. Вы что, не вспоминали смерть? Не, ну, или не так часто? Это или не так постоянно? Это как-то, понимаешь, когда ты делаешь рабит, а когда ты вспоминал смерть. А в повседневной жизни постоянно, вот как бы, да, вот это тебе помогает. Ты знаешь, что вот, да, действительно, любой момент какой-то и так далее. И чувство, вот, которому невозможно выразить благодарность, это Аллах дал возможность еще как-то исправить, раскаяться. Убирая вот этих людей, борясь таким образом, я не знаю, с исламом ли, с этими людьми, вообще, ну, очевидно, что когда убирают алима, соответственно, какие-то знания, которые, или то, что, и та информация, которую он несет, она, видимо, кого-то не устраивает. Возможно это сейчас остановить, на ваш взгляд? И вообще, вот, допустим, даже если 1000 раз сегодня сделают подобное же, вы остановитесь? И есть кто-нибудь у нас, кто остановится? Конечно, на ваш взгляд? Те люди, которые вот занимаются вот этой пропагандой, те люди, которые занимаются исламом, посвятили себя исламу, как Ахмад Хаджи Тагаев говорил, я посвятил себя, сделал курбаном ради ислама.
Эти люди, если даже их через мясорубку пропустят, как Джарджиса, да, его 5 раз убили, 5 раз он оружил. То есть это, изменить это все невозможно. Это бесполезно. Но если их будут убивать, иншаллах рахман, на их место Аллах даст еще больше. На их места. Но, конечно, утрата, действительно, да. Вот Урам Мухаммад Хаджи общей сложности около 50 книг написал за этот период. А вот этот годы, которые мы с ним расстались, за это время он мог бы еще и еще много сделать. Пишут же книги. Вот. Это разве остановилось? Нет, этот процесс не остановился, но вот на место Урам Мухаммада Хаджи Аллах даст других. Помните, когда Сагид Мухаммада взорвали, отец его, Хасан Мухаммад Хаджи, сказал, что вот те, которые хотели убрать Сагида Мухаммада, они сделали в Дагестане 1000 Сагид Мухаммадов. И убрал Куран Мухаммада, они сделали 1000 Куран Мухаммадов. Почему? Потому что и дают их, не только дают их имена, и многие молодые ребята себя уже хотят именно, вот у них есть брат, кого пример. Вот есть шаид, вот есть идеал, вот кого подражать, кого именно стать, кому похожим. Вот поэтому вот это очень хорошо, вот, они сделали наоборот хорошо для ислама. Это, естественно, этим остановить ислам невозможно. Этим остановить ислам невозможно. Машаллах, хорошо. Давайте мы на финишную прямую выйдем потихоньку. Расскажите, пожалуйста, коротко, когда, вот в каком году вы совершили первый хадж, какие у вас были впечатления, кто был с вами рядом, и вот что-то такое запоминающееся? Вот, Спасибо, первый хадж. Первый хадж я совершил в 92 году. В 92 году я попал в первый рейс, в рейс, на котором был одеял. И я даже не мечтал, не мог даже мечтать об хадже, но вот как оказался в духовном управлении, вот оказался в орг-отделе, организационном отделе, где вот организовал этот хадж, и всех членов оргкомитета один из наших земляков отправил бесплатно хадж. И вот я оказался в 92 году первый раз в хадже. Мухаммад Вакиль, что вы считаете самым большим открытием в вашей жизни и самой большой ошибкой? Самым большим открытием я считаю то, что я стал на путь тариката. Это самое большое счастье, за которого я не могу воздать хвалу. И самой большой ошибкой считаю то, что говорил отец, что я не изучал ильму. Здесь есть такой же вопрос, как вы вступили в тарикат? Несколько слов. Ну, тарикат фактически, тогда, когда еще я жил рядом с Мухаммад Ариф Афанди, я в тарикате не был, но я был рядом с тарикатскими устазами. С раннего детства, фактически, Абдул-Хамид Афанди посещал нас, еще в детстве он меня гладил по голове, Мессилес Мухаммад Афанди посещал нас. То есть в этом отношении, то есть я, как бы, оболочка моя была тарикатская, а так, вот, когда первый мой устаз, это Сайд Афанди, да продлить ему долгих лет жизни и крепкого здоровья. И до этого, просто я вам скажу, у меня время уходило на гибаты или на каких-то посторонних вещах. Альхамдулилля, все, что фактически Аллах мне дал, это дал именно благодаря этому тарикату. А кто или что побуждает вас не останавливаться на достигнутом, стремиться к большему? Ну, к любовь, наверное, к пророку, любовь к исламу, еще больше жажда. Ишку называется. На арабском языке есть такое слово ишку, а на русском языке этого невозможно. Нету такого слова, которое можно было заменить. Ишку, вот любовь. Вы некоторое время преподавали у нас в институте. Скажите, какое впечатление у вас осталось? Это были самые счастливые годы моей жизни, как бы я чувствовал себя как в раю. Вот как-то недавно, сейчас я продолжаю преподавать в институте теологии в Черкесском институте, и Гудя у меня спрашивал каждый раз на утреннем намазе, ты как, тебе надоедает? Ты не надоел еще? Я говорю, Гудя, разве в раю можно надоедать? А как, говорит, на земле может быть рай? Задал вопрос Гудя. Я считаю, что вот те, которые обучаются на теологии, это же мутаалими. А если ты хочешь увидеть, говорит, тех, кто спасены от огня ада, посмотри, говорит, лица мутаалимов.
То есть смотреть лица мутаалимов и иметь возможность иногда хотя бы видеть наследников пророка, это, я считаю, действительно только один из райских ниаматов. Что вы любите из еды? То, что мне дают, Довольствуетесь малым. то, что мне дают, Машаллах. того и мне это самое. Как проводите свободное время? Вот, в свободное время, Оно у вас к есть сожалению, вообще? пока нет. А, Не дай Аллах, чтобы оно мне казалось. ваше любимое занятие? Любимое занятие, богослужение, наверное, можно сказать. Дават. Да, вот. Дават, да. Смотрите ли вы телевизор? Вот, значит, насчет давата даже, альхамдулилля, Всевышний Аллах так сделал. Если дават не делать, если я дома останусь, я человек больной. Если я дават делаю, если это самое. Вот один пример помню, я студентов попросил, я говорю, первый раз мне приходится, говорю, вас просить, разрешите мне сидя читать лекцию. И они мне разрешили, потому что у меня были сильные головные боли. А лекцию не хотел отменить и так далее. Сейчас в Черкее. Они разрешили, сел и начали читать лекцию, вот рассказывали, и практически я ощутил себя, что практически нету головных болей. И в конце лекции я им сказал, а ведь боль-то прошла. Понимаете, фактически вот настолько вот это все, наверное, вот такой асар Аллах нам дает от этих лекций, от этой работы. И это показывает, что и это то, чем занимались пророки. Поэтому я говорю, вы самые счастливые люди, имеете возможность продолжить дело пророков и его сподвижников. Что может быть лучше на этой земле? Вы сейчас начинаете, по-моему, опять как к лекции переходить плавно. Вы смотрите телевизор? Телевизор смотрю Махачкала ТВ. И новости тоже. Хорошо. Ассаламу алейкум. Скажите, пожалуйста, вот в нашем институте вы ушли в Черкей, да? Нам понравилось, что вы здесь преподавали. Будете в дальнейшем здесь преподавать? Вот нам интересно просто. У каждого вопрос. Иншаллах. Если, иншаллах, дело в том, что в Черкесском институте я одновременно являюсь и проректором по учебной работе, и поэтому как-то я обязан там вот выполнить определенную свою учебную нагрузку. А если будет необходимость здесь, и если будет свободное время, иншаллах. Огромное спасибо, что вы пришли. У нас была первая передача, мы очень торопились ее сделать, даже декорации, если вы обратили внимание, не поменяли. Я надеюсь, даже наши зрители будут снисходительны к нам. С вами было легко, я думаю, А почему тогда именно со мной первую передачу? А начали? потому что вы наш главный редактор, потому что у нас есть эфир. Ну, Я же было других попробовать, обо и всем потом после этом этого. потом. Обо всем этом потом в тихой, уютной обстановке за чашкой чая. Мы продолжим. Вам огромное спасибо, что вы Спасибо. пришли. Я думаю, для наших телезрителей, для студентов, они, наверное, вас немного по-другому увидели. Надеюсь, что кое-что для себя подчеркнули. Огромное спасибо еще раз, что вы пришли. С вами Спасибо было вам легко тоже, вести спасибо. передачу. Ассаламу алейкум, рахматуллахи баракатух. Да наставит Всевышний Аллах всех нас на путь истины. Аминь. Ассаламу алейкум.